Мы советовали с премьер-министром на эту тему, как э, ситуацию ввести в гораздо более стабильное русло. И э, полагаю, что на ближайшем заседании Кабинета министров мы э, будем выносить вопрос о том, чтобы стратегические объекты государственной собственности и стратегические компании государственной собственности, в которых есть доля государственной собственности стратегическая, э, охрану этих объектов осуществляла э, государственная служба охраны э, Министерства внутренних дел. Милиция, которая имеет возможность э, иметь огнестрельное оружие и имеет возможность поддерживать порядок на наилучшем уровне, чтобы не прибегать к, к различного рода суррогатам э, в охране. Я думаю, что это будет правильно. Наверное, был эпизод э, в жизни страны, когда милиция или государство или не хотела, или не имело сил э, к, такой, э, к такому степени контроля. А теперь время другое. Теперь наступил период, период когда мы должны исчерпывающе контролировать государственные активы и имеем к этому и силу, и волю, что очень важно.